Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. От Иоанна святое благовествование. Истина, истинно говорю вам, кто не дверью входит во двор овчий, но перелазит инуде, тот вор и разбойник, а входящий дверью есть пастырь овцам. Ему предверник отворяет, и овцы слушаются голоса его, и он зовет своих овец по имени и выводит их. И когда выведет своих овец, идет перед ними, а овцы за ним идут, потому что знают голос его. За чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. Сию притчу сказал им Иисус, но они не поняли, что такое он говорил им. И так опять Иисус сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, что я — дверь овцам. Все, сколько их ни приходило предо мною, суть воры и разбойники, но овцы не послушали их. Я есмь дверь. Кто войдет мною, тот спасется, и войдет, и выйдет, и пажить найдет». Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинно от Бога истинно, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого же заны при понтистем Пилате и страдавшего и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа, Животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
На Тя, Господи, уповаю, да не постыжуся вовек, правдой Твоей избави мя и изми мя, преклони ко мне ухо Твое, скорее изъяти мя, будем и Бога защитителя, и в дом прибежища еже спасти мя, яко держава моя и прибежище мое, еси Ты, и имени Твоего ради наставишь мя и припитаешь мя, изведешь мя от сети сия и ужас крышами, яко Ты еси защититель мой, Господи, в руцы Твои предложу дух мой, избавил меня си, Господи Боже истины, возненавиделось и хранящие суеты вообще, аж же на Господа уповах, возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрелось и на смирение мое, спаслось от нужд душу мою, и неси меня затворил в руках вражий, поставилось и на пространне нози мои, помилуй меня, Господи, яко скорблю, смятися ярости и око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе болезни живот мой, и лето мое воздыхание, изнеможе нищетою крепость моя, и кости моя смятошася, от всех враг моих бы поношение и соседа моим взяло, и страх знаемый моим, видящий мя вон бежаша от меня, забвен бых, яко мерт от сердца бых, яко сосуд погублен, яко слыша гождение многих живущих окрест, нигда собратися им вкупе на мя, приятие душу мою совещаша, аж же на Тя, Господи, уповах рех, Ты си Бог мой, в руку Твоей жребии мои, избави меня из руки враг моих и отгонящих мя, просвети лице Твое на раба Твоего, спаси меня милостью Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивые и снидут в ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведного беззаконие, гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоей, Господи, юже скрылось и боящимся Тебе, соделалось и уповающим на Тя пред сыны человеческими, скрыши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческого, покрыши их крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Своего граде ограждения, а жерех во иступлении моем отвержен есть от лица очию Твоею. Сего ради услышалось и глас молитвы моей я, нигда воззва к Тебе. Возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь и воздает излиши творящим гордыню. Мужайтесь и докрепится сердце ваше, все уповающие на Господа. Господи, прибежище было си нам в род и род, прежде даже горам не быть и создатися земли и вселенней, и от века и до века Ты си, не отврати человека во смирение, и рекл еси, обратитеся сынови человечести, яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, и же мимо иди, стража ночная, уничижений лето будут утро, яко трава мимо иди, утро процветет и приедет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезохом гневом Твоим и яростью Твоей смутихомся, положи на себе беззаконие наше пред Тобою, век наш просвещение лица Твоего, яко все дни наши оскудеша и гневом Твоим исчезохом, лето наше, яко паучина паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множая их труд и болезнь, яко прииди кротость наны и накажемся, кто весь державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость Твою исчести, десницу Твою таку скажи мне, коварное сердце мудрости, обратися, Господи, доколе и умолен буди на рабы Твоя, исполнихомся за утро милости Твоя, Господи, и возрадовахомся и возвеселихомся, во вся дни наша возвеселихомся за дни вняже смирил ныси, лето вняже видихом злая, и призри на рабы Твои и на дела Твои и настави сыны их, и будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живы в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворице, речет Господи, ви заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавите от сети ловчие, словесе мятежно, плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящей беса полуденного. Падет от страны Твоей, а тысяча и тьма одесную Тебе, к Тебе же не приближится, а бачи очима Твоим осмотришь,
и воздаяние грешников узреши. Яко Ты, Господи, упование мое вышнего положилось и прибежище Твое, не приедет к Тебе зло и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тя во всех путях Твоих, на руках возьмут Тя, да никогда приткнешь о камень ногу Твою, на аспиды Василиска наступишь и попереши льва и змея, яко на мя упова и избавлю и, покрыю, яко позна имя Мое, воззовет ко мне и услыши Его, с Ним есть в скорби, измуй Его и прославлю Его, долготою дни исполню Его, и явлю Ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благо есть исповедайтесь о Господе, и пейте имени Твоему Вышний, возвещайте за утро милость Твою и истину Твою на всякую ночь. Десятиструнным псалтире с песнею в гуслях, яко возвеселил меси, Господи, в творении Твоем и в делях руку Твою возрадуюся, яко возвеличившися дела Твоя, Господи, зело углубившися помышления Твоя. Муж безумен не познает, и не разумив, не разумеет сих, внегда прозябоша грешница, яко трава, и проникоша вседелающие беззаконие, яко да потребятся век века. Ты же Вышний во век, Господи, яко се врази Твои, Господи, яко се врази Твои погибнут, и разыдутся вседелающие беззаконие, и вознесется, яко единорога, рог мой, и старость моя в елее мастите, и воздре око мое на враги мое, и восстающие на мя лукавнующие услышат ухо мое. Праведник, яко финикс процветет, яко кедры и же в Ливане умножится, насаждение в дому Господне во дворе Бога нашего процветут. Еще умножится в старости мастите и благоприемлющи будут, да возвестят, яко прав Господь Бог наш, и несть неправды в нем. Милость и суд воспою Тебе, Господи, пою и разумею в пути непорочне, когда приедешь ко мне при хождах в незлобе сердца моего посреди дома моего, не предлагах пред очима моим и весь законопреступную, творящее преступление возненавидях, не прильпи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, а клеветающего тай искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несытым сердцем сим не идях. Очи мои на верные земли, посаждайте я со мною, ходя по пути непорочно всеми служаше, не живяше посреди дома моего, творя гордыню, глаголы неправедно не справляше пред очима моима. Воутре избивав вся грешная земли, еже потребите от града Господня вся делающая беззаконие. Исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милость Его, да речет убо дом Израилев, яко благ, яко век милость Его, да речет убо дом Аарон, яко благ, яко век милость Его, да рекут убо все боящиеся Господа, яко благ, яко век милость Его, от скорби призва Господа и услыши мя в пространство, Господь мне помощник, и не убоюся, что сотворит мне человек, Господь мне помощник, и аз воззрю на враги моя. Благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека. Благо есть уповать на Господа, нежели уповать на князя. Все языцы обыдошами, именем Господним противлягся им. Обышедши обыдошами, именем Господним противлягся им. Обыдошами, яко пчелы сот, и разгоревшийся, яко огонь в тернии, именем Господним противлягся им. Отриновен превратихся пасти, и Господь прият мя. Крепость моя и пение мое, Господь, и быть мне во спасение. Глаз радости и спасения в селениях праведных. Десница Господня сотвори силу. Десница Господня вознеси мя. Десница Господня сотвори силу. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Наказуя, наказа мя, Господь, смерти же не предаде мя. Отверзите мне врата правды, вшед в ня, исповемся, Господи. Сия врата Господня, праведнее внидут в ня. Исповемся Тебе, яко услышал меси, и был и семи во спасение. Камень Его же небрегожий зиждущий, сей бысь во главу угла, от Господа бысь сей, и есть день в очи всех наших. Сей день Его же сотвори, Господь, возрадуемся и возвеселимся войн. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен гряды во имя Господня, благословихом вы из дома Господня. Бог Господь, явися нам, составите праздник во учащающих дорог алтаревых. Бог мой, си ты, исповемся тебе,
Бог мой, си ты, и вознесу тебя, исповемся тебе, яко услышал меси, и был еси мне во спасение. Исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милость его. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодарим Тебя, Господи, Боже наш, спасение наших, яко вся творишь во благодеяние жизни нашей, яко упокоилась и нас в пришедшем ночном времени, и воздвилась и нас от ложей наших, и поставилась и нас в поклонении честного и славного имени Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, дашь нам благодать и силу, да сподобимся Тебе петь разумно, и молитесь непрестанно, и выну к Тебе зреть и Спасителю и благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее. Услыши уба и помилуй, благоутробни нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги, прими я же по силе нашей благодарения, дашь нам благодать и силу в отверзении уст наших, и научи нас оправданием Твоим, яко что помолимся, яко подобает и невемые, аще не Ты, Господи, Духом Твоим святым наставишены, аще же что согрешихом даже до настоящего часа, словом или делом или помышлением, волею или неволею, ослаби, оставя, прости. Аще бы беззаконие надреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебя очищение есть, у Тебя избавление. Ты еси един свят, помощник крепкий и защитель жизни нашей, а, и Тебя благословим во все веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. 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 Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящего Твоего креста, и сохрани мя от всякого зла, ненавидящих и обидящих нас, прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим даруй, яжеко спасение прошение и жизнь вечную, в немощах сущей посети исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным молитесь о них, помилуй повелицей Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопших отец и братьев наших, и упокой их, и где же пресещают свет лица Твоего, помяни, Господи, братьев наших плененных, и избави я от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им яже ко спасению прошения и жизнь вечную, помяни, Господи, нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистой Владычицы нашей Богородицы и Пресно Девы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во Святей Троице, единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся мои грехи, я же содей их во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Бога моего и Творца прогневах и ближнего моего о неправдовах, о сих жалея вин на себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Божий мой, помози мне, со слезами смиренно молю Тя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим прости мне и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть, яко во истину блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Святейший Владыка, благослови. Молитвами святых Отец наш, и Господи Иисусе Христе Божий наш, помилуй нас. Аминь.
В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй мне. Аминь.